Всем привет! На этот раз у нас камин небольшой, будет сделан под отделку, то есть потом его будут впоследствии отделывать. Значит, так вот это все выглядит у нас на первом этапе. Значит, дымоход уже монтирован, сэндвич на 200 мм. Так вот это все выглядит. Мы только приехали, сейчас пока тут разгрузились, инструмент выгрузили. Ну что, в принципе, начнем работать, начнем делать кладку и покажем процесс, как это делается. На этом пока все. На этом пока все, в принципе. Все, пока.